Пекла не я, мама. Она у меня большой мастер. Свадьбу, значит, зажала? Что ты, Миша, смеешься? Третий раз ведь замуж выхожу. Хо-хо. Отметили в тесном кругу родных. Ну и как, третий муж удачный? Лучше второго, но не идеал. Плиз. Значит, этого ты тоже не любишь. Спасибо. Как сказал Ларош-Фуко, из двух любящих один любит, а другой позволяет себя любить. А кто из вас позволяет себя любить? Я, конечно. Что, я дура, чтобы любить сама? А что, любить плохо? Все зависит от того, какой смысл ты вкладываешь в это слово. Самый обыкновенный. А что, есть еще? Сколько хочешь. Надь, мы с Люськой можем давать тебе уроки по этому делу. Недорого возьмем? А, Люсь. Спасибо. Обойдусь.